он говорит, типа, это кличка собаки. Это, короче, в КС есть ранг, ой, Плюсовые. ранг, как его, скин Сайрикса, ну, хотелось как бы так назвать, потому что прикольно, прикольно как бы. И типа Шеф сейчас бы Сайрикс назвал, использовал. заебись. Вообще хотел Сайриксим, но подумал, то, что это неправильно будет Сайриксим. С одного на два меньше, на изи, блядь. Так Сохранить это у коды всех за черный. раунд О, все, начался. пошли, вдвоем. Я пошел. Сейчас пиставсик нагну, смотри. Видишь, Шура? Первый пошел. Граната! Шура, у тебя есть. На А, 6 нет, шучу. О, первый отлетел. Начали спать поцаный. Я отомстил. Бетон. Ой, бетон. Много не та карта. Ой, на Игорь, чё Шины, блядь. ты меня пугаешь? Бетон. Бетон. Ну, формально. Ну да, там бетона нет. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Чат. А я чё, двоих Так вы ж, убил? блядь, сраться начали, чатов, дебилы. Вон наверх, Шура. Раунд начался. Они просто взяли на тебя, наехали, что ты хочешь. Думаешь? Леса есть. Ой, зелень. Три дали. Я пошел. Осторожно, граната! Тресай. Слышь, вроде бы. Блин, фулку дал всем. Шур, еще справа, медик полечился, все, идет к тебе. А, нет, в трубе в Ёль, этой. расширяешь. Ушел на зелень, все, ушел на зелень. Да. Такое чувство, что На он забор. видит. Игорь, у тебя на респе встречай медика. А, все, уже не встречаю. Меня можно резнуть. А, ок, ладно. Снапуля где-то здесь был. Он наверху был вообще, по сути. Вот он, убираю, хорош. А, второй снайпер. А, нет. Короче, все, я АФК. Команда противника Я уничтожена. Раунд за нами. Ты что, дурак? Защитите коды запуска любой Дрочить пошел, ценой. жевали, у него все по графику. Раунд начался. И что, куда его затолкать? Я тут его... Никуда. Да не прячь Я его его. разъебут. Как там идут. Да ебать, ну... Ушел. Коды запуска взяты. Ушел. Ушел. Ой. Он его Мы в тело проиграли. заживает, Коды видел? оказались в руках врага. А, не Защитите коды коды унесли, запуска а любой уровень. ценой. Раунд начался. А пошли, я и говорю. Говорят, что мы без лесов нихуя не сможем. Граната пошла! А, есть. Под тобой. С тобой есть. Ну иди ты в другое ты место. Специально за мной бегаешь? Идет. Слышь, его нету тут под нами. Юлька хорош. О, контратака. Бля, меня уронили, он справа от арки. Всех респект. Влад, можешь залезть на зелень, наверное. А, нет, на балконе медик, ой, снайпер. В трубе пошел. На, блядь. По-моему, в гаражах.
Мамке привет. Шур, ты понял, где он был? Все топ. Вон он, вон, перед тобой. Верните коды запуска выполнено. Заходи, Вадимка, быстрее. Нам нужно вообще вчетвером против Меня семерых это играем. бесит, эти тихие, Защитите коды заебали. запуска любой ценой. Вот он. Раунд начался. А, ну, Без дона? без дон, давай Без- быстрее. Не, я не буду, я, наверное, котах тут посижу. Кидаю гранату! Да, 11 Наша респа. Тяните, тяните, я гружусь. Чё, Ну какой и еще? что дал? 3-1. Мы проиграли. Блин, ему не Наша ваншот команда дал в голову. уничтожена. Давайте Вадимка, быстрее. заходите, давайте быстрее. Мы как Заполучите коды запуска пытаемся и еще что-то. отнесите их на базу. Так мы же Давай. тащили, что, Ой, батька блин. вышел, все. Раунд начался. Тогда что мы вчетвером сделаем? Батька ушел, ты вообще ничего не делал почти. Минус 5 за раунд сделал и вышел. Осторожно, Вышел АФК. граната! Да ты понимаешь, блин, мы вчетвером что Да мы тихо делаем? вы. Да откуда? Второй есть, Выйди, второй. прикрой. Второй, первый здесь, еще мусорки. Инж. А, простреливается, что ли? И батя кривой. Ну ты вообще кривой. Понимай. Да, у бочки инж был. Осторожно, чтобы он сзади тебя не вышел. Ой, бля, Вот, дай это прикрывай. С тобой все будет Там в мина порядке. стоит. Я оклемаюсь. Это Спасибо. моя. Блядь. Понятно, короче. Длине. Дым в центре и дым кидайте и резайте. Осторожно, граната! Второй этаж. Как Ну, так? бас, Ну нафиг что, ты дым вообще флешки? не берешь? Второй этаж, снайпер. Какой центр, наш Шура, я верх. навесну сейчас. Наш верх фуловый, Шурик, наш верх я его с этой, с мины. Мины я Вилька его тебе задел. даст. Как раз вовремя. Кидаю Давай, гранату! убей его. Спасибо тебе. Он не отрегенится, но все равно Молодой, убей. чутка вперед проходи, я сорез посмотрю. Нет. Если. Есть А там есть. вот. Есть угол. Красава. Через проход уходи, Волдо. Через срез к нам. Блять, он где-то. А, все. Втором был. А. Блин. Подожди, а это кто? Слышь, а ты убивал на нашем подсаде, Шурик? Он Я на фуловый. втором не видел. Реса, Юля. Не знаю, Режете, может он тут. Коды фуловый. запуска на базу. Неважно, ему один выстрел нужен, чтобы вас слить. На подсаде у нас. Коды Квадрат. запуска потеряны. Миссия выполнена. Фуловый. Команда противника разбита. Ура. Шура, а как тебе Захватите окажется коды разброс? запуска и доставьте их на нашу базу. Нормально, в смысле у него, это увал Раунд разброс. начался. Нет, у Акашки тоже какой-то рандом добавит. Нет. У РПК там вообще жесть. А РПК ты Поберегись! должен посмотреть, я не смотрел вообще. Крой, Волдоза, нет. Блин. На подсаде вот. Аутист. Двое там. Блять. Юль, тут рисуется, сука, рисуется в голове. Понятно. Быстрее нужно. Сходить? Что это? Как это? Откуда это? Раунд
В проигран. смысле, Наша команда а разбита. мина на что? Добудьте коды запуска и верните Давайте их на через нашу зелень, базу. все Он через что, зелень проходим. он что, очень долго прицеливался, что ли? Кидайте на трубе. Граната пошла! Хороший дым. О, Есть хороший дым. снап. Давай, заходим. Поберегись! Давай, пошли, мы АК-9, мы любим АК-9. Хоть я захожу через рез. Беру Коды коды. запуска взяты. На респе не было. Первый сзади идет. Коды запуска потеряны. Шур, давай, доноси коды. Коды Не, запуска стой. взяты. Надо таскать. Раунд выигран. Мы Блять, захватили коды ну запуска. как так? Тебя убила меня. Захватите коды запуска. Так я выхожу, у меня зависает вот так вот его Харя на Сейчас весь через экран. центр, через И центр. потом я все. сдох. Вот не засчитали, и то ладно. А, через этот А, центр, я думал, через... Ловите! Давай. Не через R. Я специально Да, пошел. порешаю, ты чё? Их вверх есть, Шурик, их вверх. Сзади, 70 есть. дали. Центр, первый Шурик, этаж. там еще пристройка к их подсаду там тоже есть. Верните коды запуска на базу. Что, Валдо, резни меня. Сейчас. Все, Юлия. Я добил уже. Второй подняли. А не, инженера. Не, второй подняли вот этот бак. Ну не бак, а этот. Там фуловый кто-то. Ага. Еще. Осторожно, граната! А он сам остался еще. Граната! А он ресает, нет? Да, есть. Мы выиграли раунд. О, Все враги хорошо. уничтожены. Мы не 11? закончили. Да, до 11. Заполучите коды Они запуска поставили. и отнесите их на базу. Да так же через центр. Раунд начался. Поберегись! Ну что ты им говоришь? Они тупые, наголо очень. Ну веришь, кода. Бля, их подсад. Без брони. Их подсад, Вадимка, без брони. Коды Христа можешь запуска убить. взяты. Хуй. Игорек, Да ебать. А, Юр, если в гараж сбегаешь, вообще будет идеально. ну, убегай, по-моему, нету никого. убегай. Не, они сейчас зайдут тебе. Давай, прыгай, О. прыгай. Шикарно. Я фулл. Прыгай, Игорек! Ты Коды успел. потеряны. Игорь, Коды ты бы запуска успел бы возвращены донести. на базу. Не Помансил успел бы бы, там. я же слышал, он топал. Да не моментально доносит. Конечно, моментально. Димка, манси. Кстати, Димка, да, ты там... ты живой. Юля, мне кажется... Вадимка. Ну, Вадимку ты зря резал, он сейчас будто фкашит, блин. А, ок. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. У меня глаз задергался. Ладно. Защитите коды запуска любой Наверх. ценой. Давай напали. Раунд начался. Напали, Шурик, быстрее давай. Фастом. Бля, ну... Их. Да, там есть. Бывает. Граната! Может тебе перелезть нахер это все? Я перелезу, Шура, я не буду с тобой тут. Не, смотри, что я сейчас делаю. Ангар есть. На наш пошел. Не, Шура, я пойду его Я подорожу. тут в ангаре лежу. А он там, А, он там. там? Да все, я убил. нет, я убила. Юленька не считается. Юлька у нас талисман нашего клана. Кстати. А, Фуловая! Ага.
Они резались, блин. Да хрен с ними, что они там резаются. Хоть там костер пускай разжигают, блин. Коды, вот они наши лежат. Им их Давай, нужно Игорек, еще, захватить. Штурм Ну в иди ангаре. помоги, он сейчас А, все. Хрен Всё, не с резь. ним. А он на первый этаж пошел, штурм. Сзади Валдот. Короче, здесь он справа. Наверное, на лестницу пойдет. А, Наша респа, как бы. Ну ладно. Верните коды запуска на базу. Второй, уходи на рез. Слева сейчас будет. Он Ну-ка, через ты не гаражи. Через гаражи. Всё, давай, встречай. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Вы тоже коды сквозь стены видите, да? Охраняйте Чё, коды голос запуска пропал, от да? врага. Это что, только я? Что ли? Раунд начался. Не успел. Там двое есть, там снайпер. Первый Граната! этаж фуловый. Там снайпер. Зашел, парень. Резал, погорел, убил. В смысле, каким образом? Рез, Вилька. А, не-не-не-не. Не буду, я уже все, я пойду за ним. Да, ну вверх прошел, что не сказали. Лестницу пасет на втором убойчик. На трубу пошел, второй этаж. Меня подстрелили, нужен врач. Не, можно на второй. че? А Там где, один откуда? есть. Я уж думала, здесь и останусь. Спасибо, спасибо. Да, тебе. да, слышал, он у меня был. А, вот он. А, Где он? вот, залез на пристройку. Резни ты меня. Вот, меня можешь. Он на пристройке, сидит ребят. сзади, баран. Он остался в этом саде или где? Да, на нашем подсаде. Давай, резай. Да Он ебать. на втором! На балконе. Вы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Защитите коды запуска любой ценой. Там тут что-то ей... Акашка так. Раунд Ну начался. как, она нормально, но я не инженер, к сожалению. Угу, не говори. Я со скарчиком. Где? Вадимка. Граната! Второй можно резать. Да ебало. С Странно. автобуса идет мед. Мед залез на второй. Юля, сзади. Сзади меня. Там был, снап мы пасет. стреляли. Шина, Снап пасет второй, ребят. Давай рез. Не дергайся. Мы выиграли раунд. О, нихуя, Все я уже враги начал перезаряжаться. уничтожены. Все, Юля вообще красавица. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Я Что, простите, у майка. меня получается? Что это? А где моя мина? Убить в упоре? В смысле? Слушай, я первый баг нашел. У меня мины нету в кармане. Где она? Блин, сзади зашли уже. Фуловый малый квадрат. О, хорош был. А почему у меня калаш? У меня калаш 103-й. Ну, сидит в дырке там его. Слышь, у меня 103-й калаш Слышь, Шура, у меня 103-й калаш, я стреляю с АК, думаю, что я с АК-9 стреляю. Прикол. Да. Центр, видишь? Гараж ресает. Во, давай, пали. Вот косая женщина.
Спину. Вот, оп, пошла. Команда Ой, бля. противника уничтожена. Слышишь, Шура, Раунд как за стреляю с АК-103, убиваю, такой думаю, типа, ну я с АК-9 взрывателя сделал, то смотрю, АК-103 в киллбаре показано. То есть, видишь, я сам толком не понимаю, с чем я бегаю. То есть, она так прикольно вообще похожа на друг на друга. Я еще думаю, почему у меня мины нету, слышал то, что я в О, самом все, начале расслабон говорил? поймали, смотрю, да? Минус. Я стою. В смысле, мы сейчас выебем их, ты чё? Хорошо. О, Нагарек уже Всё, выебал. обойму Вадимка тоже уже зажимай. выебал. Пацан двое, короче, снапы что Да не ваншотит этот Ремингтон. Пасет Валдо там Ну, снап. ваншотит. Вадимка. Значит, ты Не плохо ваншотит. попал. Ваншотит все дробаши. Ой, блядь! помните, даже Я стандартные. это, фуловый на респе фуловый. На респе штурм фуловый. Их много. Влад, там, в арку хоть заходишь что-нибудь. сразу же слева. Влад, перед тобой. А я всё, всё. слышал там мина, что вы... Юлька сзади заходит. Подсад и тут штурмовик. А подсад снайпер, ребят, подсад снайпер. Подсад снайпер. И штурмовик под ним. Да ебать. А все, с чего началось? На респу, ребятки. Все, не кричи. Да это пиздец уже. Да давай, резай, он убежит, Мы проиграли раунд. Нехуй на респу идти. Уничтожил нашу команду. Мысли от стенки, я не понял вот этого. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Через центр давай. Раунд Надо начался. вообще делать, как Алекс раньше делал, на спане был тип Алекс, он вообще отлично резал под пулями, но люди все убегали, еще нормально было. Вот. Справа есть снайпер, или штурмовик, не знаю. Все. Вот две пульты в него. Гаражи. Автобус. Прямо на длине. Лес, Ну не не уходите. кивай, Верните коды запуска на базу. Блять, я фуловый Че, был. одного? Резко, Юля, резко. Одноразовый. Этаж. Шур, перед тобой. Все враги убиты. Всё, Раунд nice. выигран. Зачем? Я краб. Все, давайте. А, А ты чё, Всё, Зима, давайте всё, что ли? Я тоже пока отхожу неопределенное количество времени.